Друзья, всем привет! С вами Алиса и Котревич Food and Art. Я сегодня хочу сделать серию подставок в гамме бежево-голубой. У меня на веранде такая обивка уголка, и я бы хотела наконец-то сделать эти подставочки себе, поскольку мне очень не нравится, когда бокалы ставят без подставок на дерево либо смолу, и остаются следы. Собственно, для этого и нужны подставки, подстаканники, костеры, кто как их называет. Суть одна. Итак, мне сегодня потребуется 6 форм. Касаемо цветов, как я уже сказала, это будет голубой, даже грязно-зеленовато-голубой, бежевый, светлый через белый и, может быть, немного черного. Посмотрим по ситуации. Я замешала уже 900 грамм смолы, то есть 600 грамм компонента А и 300 грамм компонента Б, поскольку в среднем на одну подставку у меня уходит 150 грамм смолы. Это если заливать под завязку. Эпоксидную смолу я, как обычно, использую от resinart.ru с черной этикеткой, поскольку в данном случае густая смола сохранит рисунок, который мы будем создавать. А также я воспользуюсь двумя кулинарными мешками. Скоро узнаете, для чего они. Итак, пузырьки убираем. И я разливаю смолу по стаканчикам. Цвет я выбрала для основы морская волна. Мне нужна хорошая плотность. А также я буду использовать пигмент от Resinart чайное дерево. Очень аккуратно открывайте флакончики, поскольку пигмент летуч. Добавим черненького. С черным и белым будьте осторожны, поскольку они съедают все остальные цвета. И чуть-чуть синего. Вот такой красивый цвет получается. Темно-изумрудно-жемчужный. Очень красиво. Во втором стаканчике смешаем бежевый и белый. Я оставила смолу минут на 20, для того, чтобы она немножко подгустела. Таким образом будет лучше видно рисунок. Теперь касаемо кондитерских мешков. Заливаем туда смолу. И край я скрепляю резиночкой. Вот таким образом. То же самое с бежевым. Отрезаем кончик у мешка. И прохожусь по внутреннему краю нашего молда. Не совсем привычно, конечно, работать с мешком. И в центр наливаем прозрачную смолу. Проходим всю горелочкой. Там, где смола у меня не дотекла, я ее подвожу к краю. И теперь берем бежевый в мешочке. Отрезаем кончик уже для более тонкой линии. И пробуем создавать рисунки. Я хочу попробовать разные. Посмотрим, что из этого получится. Смола уже теплая. Это значит, что она начала полимеризоваться. У меня осталось немножко смолы в стаканчиках. С ней можно тоже поработать. И снова горелочка. Теперь оставляем до просушки наши заготовки и ждем 24 часа. Мои подставочки полностью высохли. На моих подставках достаточно много пылинок, но для меня это не имеет значения, поскольку я буду покрывать еще дополнительно термо с двух сторон. Также где-то есть подтеки. Мы сейчас аккуратненько прогреем и уберем. Давайте же посмотрим, что у нас получилось по рисунку. Это первая подставочка. Все лишнее можно откусить кусачками. И затем местами гравером прошлифовать. Вот такой рисунок. Поскольку смола густая, видно очень много пузыриков, точнее отверстий от них. Но, по-моему, интересно. То есть это мы делали по кругу, по спирали заливали. Дальше. Вот такой рисунок. Все это похоже на цветок.
Вот такой, как взрыв. Ну, кстати, довольно симпатично, на мой взгляд. Причем перламутр дает интересный эффект, дополнительный блеска. Мне это нравится. Дальше. Вот такой эффект. Тоже все это мы обрезаем. То есть, в принципе, они везде одинаковые. Причем у меня здесь немножко рисунок утек, как можно заметить. Вот на эту часть. И вот этот. В принципе, симпатично, но мне кажется, у меня была уже достаточно густая смола. Почему центральные объекты не ушли к центру? Или ушли достаточно мало? Густота смолы здесь очень важна, точнее ее консистенция. Допустим, если вы только замешали смолу и заливаете рисунок, это один вид рисунка будет. Если же вы подождали минут 20, полчаса, это уже будет другой рисунок. И, естественно, он никогда не повторится. Все равно достаточно красиво. Будем с этим работать. Теперь все лишнее можем обрезать. И сразу же все осколки убираем, чтобы ничего не приклеилось к нашим подставкам. Поскольку такое бывает. На свежую смолу, на свежую заливку хорошенечко вот эти кусочки пристают. Теперь мы приступаем к шлифовке. Я буду использовать для этого гравер и маникюрный пылесос. Кстати, очень удобно. Мне нет необходимости стачивать полностью край, поскольку мне нравится, как он смотрится, очень натурально. Но все острые участки нам необходимо убрать, чтобы подставки в итоге были безопасны, не цепляли кожу, одежду и так далее. Таким образом, мы проходим каждую подставку, регулярно проверяя, не осталось ли острых участков. После обработки торцов ничего не цепляет, ни перчатки, ни одежду, поэтому можем приступать к покрытию поталью. Обычно я покрываю поталью уже после нанесения финишного слоя термозащиты. Тут я захотела покрыть до. Мне интересно, как будет вести себя поталь. Обычно она проявляет себя отлично, то есть ничего не стирается. Опять-таки, если взять мои блюдца, которые я делала год назад или около того, они в прекрасном виде, без защиты, просто покрытые поталью. Сейчас я буду использовать поталь Титан. Хорошенько встряхиваем баночку перед применением и можем наносить. Наносится поталь очень легко, и работать с ней одно удовольствие. Я прокрываю торцы полностью и немного захожу на лицевую и обратную сторону подставки. Мне так больше нравится. Вы можете покрывать, как нравится вам. Если вдруг вы испачкали работу поталью, не переживайте. Спиртом или растворителем прекрасно поталь сходит. Но рекомендую сильно не тереть, иначе на смоле появится мутность. И проходим также обратную сторону. Поталь во время работы необходимо периодически встряхивать, поскольку частички металла оседают на дне. И чтобы их приподнять, нам нужно просто флакончик встряхнуть. Там, где заметили залысины, можно пройтись еще одним слоем. Я всегда покрываю в 2 слоя, тогда цвет насыщеннее. После покрытия проверяем, везде ли у нас поталь легла ровно и красиво. Если все нравится, отправляем на просушку. И так все подставки. Поталью подставочки покрыты. Теперь необходимо нанести жидкий латекс. Он у меня перелит в такую бутылочку, что очень удобно, с носиком. Вот смотрите. Вот так вот все наносим, отступая 1-1,5 сантиметра от края. В принципе, обычно этого достаточно. Он нужен для того, чтобы защитить нашу работу от капель смолы, то есть обратную сторону. С ним очень удобно работать. Нанес, оставил до просыхания. И можно покрывать эпоксидной смолой, либо финишем. Вот такого слоя достаточно. И оставляем просыхать. Также покрываем все подставки. Готово. Теперь даем просохнуть нашему латексу. Обычно это занимает час. Латекс полностью высох. Вот смотрите, здесь
Поталь изменила свой цвет. Вот он латекс. Очень тоненькая пленочка, которая защищает наше изделие от капель смолы. Теперь необходимо протереть от отпечатков пальцев работу с помощью спирта и тряпки. Также можно использовать обезжириватель. Очень хорошо рекомендую пройтись, иначе останутся кратеры и островки, которые наша термозащита не покроет. Вот так выглядит термозащита. Смешивается 1 к 1. Я буду использовать на подставку такого размера 12 грамм. То есть 6 грамм компонента А и 6 грамм компонента Б. Моя термозащита постояла минут 10, чтобы набрать немножко густоты. Но советую не передерживать, иначе она встанет, поскольку рабочее ее время 25 минут. То есть это то время, которое вы можете с ней работать. Дальше она начнет густеть. Очень важно выставить по уровню работу, иначе термо стечет. Нам нужен тонкий слой. Немного оставляю в стаканчике. И шпателем теперь распределяю всю термозащиту по подстаканнику. Старайтесь не создавать большое количество пузырьков воздуха, то есть никаких резких движений. Таким образом вы еще поднимете пыль в своем рабочем помещении. Доходим до краев, закрывая таким образом край потали, но старайтесь, чтобы смола не стекала. Конечно, латекс защитит нашу поверхность, но это крайняя мера. Желательно все делать очень аккуратно, чтобы капли не собирались в итоге. Все лишние пылинки, грязинки и так далее убираем с помощью зубочистки. И доливаем оставшееся количество термо. Готово. Теперь аккуратненько берем защитный экран и накрываем нашу работу. В данном случае, когда нам необходимо покрыть несколько подставок, я рекомендую вам использовать несколько экранов. Почему? То есть, допустим, вы покрыли одну подставку, термо, все прекрасно, пылинок нет, кратеров нет, все супер. Приступили ко второй. На первую прилетела пылинка, и вы с двумя ковыряетесь, ни там ничего вытащить не можете. То есть, таким образом, у нас уже одна работа закрыта, и мы можем приступать совершенно спокойно ко второй. В моем случае это только так, потому что у меня рядом мастерская мужа, который столярит. И как только открывается дверь, вся эта пылища летит ко мне. Поэтому только отдельные экраны. Таким же образом покрываем все подставочки и ждем от них сутки до отверждения термозащиты. Термо высохла. Теперь необходимо покрыть обратную сторону. Вот смотрите, я уже нанесла латекс на обратную сторону. И можем покрывать. Перед этим необходимо, как я уже говорила, обезжирить. Обязательно. Хорошенько. Вот смотрите, много пузыриков, пылинок и всяких дефектов. Их необходимо закрыть термозащитой. Рекомендую минутки на 2 закрыть крышкой, для того, чтобы термо распределилось, и мы убрали остаточные пузырьки. Крышка в данном случае защитит изделие от пыли. Если вы заметили пылинки, сразу же их убираем. Убрать можно с помощью зубочистки. Есть следы от крышечек, на которых стояли подставки, но они очень легко убираются с помощью тряпочки. Вот смотрите, вот они, полоски. Мы просто трем эти полосочки, и покрытие снова идеальное. Вот смотрите. Потерли. Все. Никакой царапинки нет. Вот тоже пример. Вот смотрите. Вот видно. То есть покрытие как бы резиновое. Теперь необходимо снять наш латекс. Ну, здесь у меня ничего не затекло. Но снятие латекса — это отдельный кайф. Смотрите, как классно. Как ровненько он снимается. Просто кайф. Очередная медитация. И вот так вот он выглядит. Очень хорошо тянется. И
мы получаем идеально ровные, красивые подставки. Я приложила подставки бумагой, для того, чтобы термо еще немножко постояла, поскольку, как я говорила в одном из видео, да, термо застывает за сутки. Это прекрасно, но перед отправкой изделий с покрытием термозащиты необходимо подождать неделю, а лучше 2, для того, чтобы термо окончательно схватилось, чтобы прошло остаточное отвердение. Иначе весь упаковочный материал у вас отпечатается на ваших изделиях. Также касаемо прилипания изделий друг к другу. Они, естественно, будут прилипать, поскольку, опять же, необходимо им дать немножко отдохнуть, набрать эту твердость. Вот смотрите. Приклеиваются. Но никаких следов у нас на подставках не остается. Вот смотрите. Если вы их склеите и отправите, термозащита может отойти. Поэтому здесь необходимо терпение. Лучше потерпеть, чем потом работу переделывать и портить себе репутацию. Теперь снимаем оставшийся латекс. Вот, как назло, ни одной капельки здесь тоже нет от термо. Кладем на бумажечку, аккуратненько. И здесь капель нет. Да, заливка была очень-очень аккуратной. Ой, держите покрепче, иначе можно что-то сломать. Так, и тут капель нет. Как же идеально я покрыла. Ничего никуда не утекло. Ну, надеюсь, сейчас где-то капельки все-таки будут. И я вам покажу, как латекс отходит от капель. Вот здесь тоже нету. А с этой я уже сняла. Вот то же самое, смотрите. Какая-то грязь, непонятные штуки. А аккуратненько протираем. Все, красота. И обратная сторона. Также при дневном освещении смотрится потрясающе. Очень важно убрать все пылинки во время работы, чтобы ни одна не испортила вам общий вид изделия. Ведь приятно на такое изделие смотреть, где ничего не отвлекает ваш взгляд от самой работы. Вот мне тоже нравится. Друзья, в общем-то, работа над подставками у нас закончена. Если вам это видео понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал и делитесь этим видео со своими друзьями. А с вами была Алиса и Котревич Wooden Tart. Пока-пока!